Мої вітання усім глядачам в ефірі. Програма Позиція. Сьогодні ми говоримо про здоров'я української нації. Чому це питання є вкрай важливим? Знає наш гість народний депутат України, голова підкомітету з питань фізичної культури та спорту Денис Силантів. Денис, вітаю вас. Здравствуйте. В рамках своей парламентской работы вы инициируете создание межфракционного депутатского объединения под названием «Здорова нация». Яка мета объединения депутатов под таким гаслом? Ну, для того, чтобы легче было депутатам объяснять, для чего мы это делаем, и легче их агитировать, вступать вот в наше депутатское объединение, мы, я сделал, наша, моя команда, вот такую небольшую презентацию, где мы Обозначили наши стартовые позиции серым цветом и то, к чему мы будем стремиться, более светлым, таким бирюзовым цветом. И в тех позициях, которые мы имеем на сегодняшний день, я приведу всего лишь несколько цифр, которые, в общем-то, действуют достаточно внушительно. То есть в Украине дети, выпускники школ, которым 17-18 лет, имеют состояние здоровья 45-летних людей. У нас в Украине сегодня меньше 1% детей с высоким уровнем физического развития. Меньше 1%. 2 миллиона наркозависимых 9 миллионов курильщиков то есть у нас украина занимает сегодня первое место в европе по уровню За смертности. смертности да поэтому вот эти вот все э, цифры знаете может быть для кого-то эти цифры покажутся сухой статистикой вот но для меня лично эти цифры как для спортсмена общественного деятеля это жизни судьбы детей судьбы наших нашего буду наших людей поэтому вот э, Такая презентация, она действительно не оставляет равнодушным. И я э, хочу, планирую и буду делать так, чтобы вот это вот межфракционное объединение было самым большим в Верховном Совете, объединяло все фракции. И э, моя еще такая вот инициатива, чтобы... Я не, не, не был я один главой этого межфракционного объединения, а от каждой фракции пригласить и были сопредседатели, чтобы мы действительно показали, что мы объединились вокруг этой а темы. На вашу думку, кто моя уйти до этого объединения? усел хочет депутаты, депутаты, все-таки те, которые зерцем здорового способа життя, ну, наприклад, ЕК вы? Все желающие. Вот. Потому что тогда, это как бы с одной стороны, это как и прагматический расчет, потому что тогда будет легче все инициативы, которые мы предлагаем уже э, принимать и голосовать в Верховном Совете. А с другой стороны, я не думаю, что кто-то будет против того, чтобы наша нация была здоровой, была успешной, была образованной. Можливыости вашего подкомитета и профильного комитета для реализации этих идей недостаточно? для чего создание межфракционного депутатского объединения. Вы знаете, с одной стороны, да, те вопросы, которые поднимаются у нас в комитете, в подкомитете, абсолютно не имеют никакой политики, то есть никакого подтекста. Это чисто простые, понятные и позитивные вопросы: молодежь, семья, спорт. Вот, поэтому с одной стороны, да, может быть, это не нужно. С другой стороны, я думаю, что показать то, что люди объединяются в политике в Верховном Совете объединяются для решения таких проблем, это как пример для подражания другим и для вопросам, других, для да. Инших да. сфер, дурачи. Да, да. Вообще для для есть сфера, УСИ, то можно так и идти. Я и хочу сделать, знаете, как пример для подражания. Смотрите, если грамотно поставить цель. Бідініть людей цю ціль цель можна добитися. Давайте діли також других направлені сферах да диця особливої важливості питання здоров здорової нації надають також і події на сході. Загалом така ситуація економічна не дуже не дуже добра в країні. От яким чином? Здоровье нации, допоможе в майбутньому и посылает и оборону здатність датнейсть страны и в Зокремаеву решит это сопытание за экономику. Ну, вы знаете, вот если, знаете, вот как у Жванецкого, мы то обгоняем, то отстаем. Никогда вовремя не получается у нас все делать. На сегодняшний день, если мы будем ждать какого-то благоприятного момента для поднятия вопросов здоровья людей, да, или там развития физической культуры, инфраструктуры, мы можем его никогда не дождаться. У нас либо сложная экономическая ситуация, либо сложная политическая или еще какая-то ситуация нужно брать сегодня и делать это, потому что люди этого хотят, людям это нужно, вот и как это будет влиять на обороноспособность, это напрямую будет влиять на обороноспособность, потому что э, здоровый человек он э, сможет намного дольше выдерживать нагрузки, намного качественнее работать и на э, благо экономики и на благо э, защиты отечества. Опять таки, я рассматриваю спорт не только как здоровье, не только как э, успехи в спорте, но и как э, очень важную социально-экономическую составляющую страны. То есть э, напрямую это связано с повышением уровня жизни, напрямую это связано с повышением того же э, ВВП страны, потому что люди э, дольше живут, дольше, лучше работают, качественнее работают, меньше государство тратит на содержание там, людей по временной потере трудоспособности и так далее. Как говорит, здоровому теле здоровый дух, то есть да. здоровье справы. Дивіться, а о, відомо, що відновлення здоров'я нації ну це, мабуть, не швидкий процес, це дов, довготривалий процес. Які сьогоднішні кроки чи прийняття якихось рішень, коли вони зможуть дати відчутні результати? А, ну, На сьогоднішній день ви совершенно праві, тому що ми не отримаємо сіммінутний результат. Це інвестиції, результат яких можна увійти не в... доходе, да, в качестве денег, а в доходе в качестве здоровья наших детей, здоровья наших людей, вот. И это самый главный э, показатель, который мы можем только добиться. Это, это, как минимум, наступное поколение, оно будет более здоровым, если Я сегодня. Я думаю, это правильный крок. Посмотреть просто на 5 на 10 лет вперед этого достаточно. Вы знаете, вот мне очень нравится политика Европы, политика Запада, да, той же Америки. Они смотрят. Не там даже не 5, не 10 лет, они берут шаги там, что будет, через 30, через 40 лет со страной. То есть они вот так вот рассчитывают. У них есть несколько вариантов э, развития событий. Это не так, как вот у нас бывает много примеров. Вот выбрали один путь и пошли э, долбать вот, стену лбом. Нет. У них есть разные варианты, как это может повернуться так, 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 просчитать. Экономически э, потенциально выгодно. Поэтому мы сейчас вот в своей работе используем и эти подходы. На вашу думку, приоритет держави он должен быть направлен на виховання вот этих здоровых подходов с малышка, с детства, или все-таки на переховання уже с взрослого населения? Прежде всего, конечно, легче воспитывать с детства. Когда ты в детство понимаешь, вкладываешь в ребенка понятие о том, что нужно, нужно заниматься спортом, нужно, во всяком случае, заниматься физической культурой, нужно вырабатывать культуру. И ты показываешь, что вот смотри, ты поставил цель научиться, например, плавать. Ты приложил усилия и добился этой цели. Ты поставил другую цель. Нужно научиться там, я не знаю, играть в футбол или там, выучить какой-то язык. Ты поставил цель и добился этой цели. То есть приучать детей, что без усилий ты не сможешь ничего добиться, это очень актуально на сегодняшний день. Сколько я общаюсь с тренерами, с учителями, они говорят, что на сегодняшний день молодежь такая, что они хотят чуть-чуть потратить времени, получить все сразу быстро такого не бывает. Люди верят, грубо говоря, дети верят в какие-то волшебные таблетки, волшебные заклинания, чуть ли не волшебных фей. Лишь бы ничего не делать, очень сильно обленились. Очень сильно, знаете, такие вот жертвы цивилизации. Они привыкли очень мало двигаться, очень мало делать и прикладывать усилий. Есть, конечно, достойные примеры, когда люди ставят цели и идут к этой цели. Но это единицы, к сожалению. Еще одна ваша инициатива – это социальный проект Help Sport, что означает «Допоможи спорту». Какая тут главная идея? Вы знаете, вот что касается этого проекта, я отошел от понятия, знаете, как это называется, мистер очевидность. То есть я не хочу говорить очевидные вещи, что люди должны быть здоровыми, что люди должны там, заниматься спортом, не болеть. То есть это то же самое, что сказать, трава должна быть зеленой, небо синим, вода мокрой. Нет, мы начали говорить, исходить из того, вот этот проект Health Sport, мы хотим показать, что, какие у нас проблемы есть, что мы хотим изменить и как мы это хотим изменить. И пошли мы от этого проекта, отталкиваясь, пошли мы от формирования общественного мнения. То есть, что э, хотят быть здоровыми, хотят заниматься спортом, не только Денис хочет, чтобы все занимались, а это люди хотят. Вот, не только там и то еще то два человека. Разумение еще да, общественно формировать России. общественное мнение. То есть этот проект подразумевает собой фотоконкурс э, и конкурс эссе. Люди присылают, фотографируют в своих городах, селах, районах. Э, полуразрушенные либо разрушенные спортивные объекты. Присылают это все нам. Это своего рода будет такой аудит, что у нас есть и в каком это все состоянии. Потому что на сегодняшний день нет такой базы в нашей стране. Только мы не знаем, сколько у нас вообще спортивных объектов, в каком они состоянии. И вот это будет таким э, толчком для того, чтобы сделать такую базу. Мы будем привлекать общественность. Эти люди будут иметь возможность обозначить свою проблему, своего города и иметь возможность решить эту проблему. Потому что конкурс СССР будет показывать, что они хотят сделать, что они предлагают. Почему они это хотят сделать? Короче, этот проект вказывает не только на очевидные вещи, а не такие дуже дивні. 80% детей в Украине не могут заниматься спортом, потому что просто нет где. Чи действительно так? Это действительно так. На сегодняшний день, знаете, у нас нет моратория на застройку спортивных площадок, спортивных объектов. Вот. Тем более с тенденцией, которая сейчас вот у нас началась в этом году, о том, что отменили льготу на недвижимость налогообложения и льготу на землю, то сейчас эти могут воспользоваться, это все переложили на местное самоуправление, вот это, это присвоение этих льгот, этим могут воспользоваться недобросовестные бизнесмены, которым, знаете, вот зачастую, где спортивные объекты располагались, В очень хороших местах города, престижных, можно так сказать. И кому-то это понравилось, бизнесмену пришел, от чиновника зависит, присвоить льготу нет. Он его замотивировал, давай ты не заметишь этот спортивный объект. Накапливаются долги, потом это все перепрофилируется. І далі ми тіряємо об'єкти. Це вже було це сто разів такі приклади. і далі будуть продовжуватися. І от Зараз ми з цим боремося, от, щоб такого не було, звісно ж. Чи вирішити проблему все ж таки, наявності у дітей можливості займатися спортом? Ну, відомо, що грошей в державі сьогодні на будівництво нових об'єктів їх попросту немає. Тобто, ваш пріоритет це відновлення того, що вже є? А, ви знаєте, я з вами согласен, що. государство не справится финансово со всеми проблемами, которые есть. И одно из направлений, созданное при подкомитете экспертного совета, это предложение альтернативного финансирования спорта, спортивного направления, физической культуры и спорта. Вот. На сегодняшний день мы как раз, вот буквально сегодня был экспертный совет, собирался, и мы обговаривали вопросы создания и возможность создания специального фонда, который бы был как альтернатива финансирования спорта. То есть, как он будет работать. Мы сейчас обговорим, как он будет финансироваться. По принципу, хотели бы сделать его, по принципу. Мы промониторили все страны, многие страны Европы, Франция, Германия, Польша, другие страны. Все-таки сошлись к тому, что быстрее всего мы это сможем делать, если он будет работать практически так, как работает фонд социального страхования. По такому принципу, так будет быстрее Поясните имплементировать его в наши законы. В наші закони, тому що в інших странах совсем ну по другому работают закони, інші налогообложения, и і якщо ми хотим результат, то нужно ближе к нашим стремиться реальним. А от в умовах децентралізації та передачі певних фінансових можливостей у регіони місцевій владі чи не мало б стати пріоритетом саме для місцевої громади відновлення цих об'єктів і витрачання грошей на гроші на це. Я думаю, знаете, вот все зависит от, в принципе, от одного человека, как ни странно, от того, кто возглавляет город, от мэра, либо от области губернатора. Вот, мы, ну, я да, знаю... Це, це приоритетом местной влады? Конечно. Вот на сегодняшний день есть хороший пример. Мне нравится, как там, в том же голая пристань, есть мэр города Негра. И он привлек в очень сложные времена, привлек финансы и построил отличный, в маленьком городе, отличный спортивный комплекс. Вот. Пример мэра города Львова, когда он поставил приоритетом развитие в городе направления физической культуры и науки. То есть это люди, которые достойны действительно подражания. На вашу думку, есть возможность каким-то образом стимулировать или мотивировать местную владу а, все ж таки надавать належную увагу в спорти, этой спортивной сфере, чтобы все регионы делали достаточно? А, ну, это должна быть, скорее всего, политика, политика государства. Спорт должен ввести должны вести, знаете, в такой образ культа чтобы с каждого, можно сказать, угла с телевидения, с интернета, с радио, везде велась пропаганда здорового образа жизни. Мы не используем то, что у нас есть внешние носители и все остальное прочее. Знаете, вот на этот в этом плане я почему я вот полностью согласен с решением нашей Радикальной партии. Дело в том, что Радикальная партия она никогда вот фракция Радикальная никогда не согласится с тем, что оправданием служит там, сложное экономическое положение, либо военный конфликт а служит оправданием уничтожения будущего нашей нации, будущего нашей Украины. Мы как бы последовательно это все отвоевываем, отстаиваем и боремся за то, чтобы одним из приоритетов работы политики стран нашей страны было направление, конечно, здоровой нации. Если говорить о законодательной инициативе в спортивной сфере, какие приоритетные законы должны быть приняты на ближайшее время, на вашу думку, в этой сфере? А, Но ну, прежде всего это, конечно, создание стимулов для бизнеса, который бы мог, которому бы было было интересно и выгодно вкладывать деньги в развитие спорта, как это делается во всем мире. Вот. Второй момент это очень актуально. Сможете про какие-то податковые пильги? Да, это изменение в налоговый кодекс, конечно же. Не нужно придумать велосипед. Этому примеру есть в ближайших даже в наших странах: Словакия, Словения, Польша. Все это работает и хорошие результаты имеет. Не будем даже трогать там Америку и другие да, страны, где совсем, просто можно сказать, космос для нас на сегодняшний день. Вот. Второй момент, актуальный очень на сегодняшний день, за что, что мы обсуждали на экспертном совете, и будем дальше обсуждать и выносить э, законопроекты в Верховный совет. Надеюсь, нас депутаты поддержат в этом. Это, конечно же, внесение изменений в налоговый кодекс, что касается э, вот, обложения налогом э, земли, э, недвижимости и налог на землю. Это сегодня очень актуально, потому что сотни тысяч гектаров земли есть у общественных, э, не общественных, а спортивных обществ. Вот, и мне пишут, и тот же НОГ пишет. Они просто, у них нет физически таких денег заплатить. Это миллионы гривен. У них в бюджете их просто не заложено. Они просто, вся спортивная инфраструктура рухнет. До міжнародних організацій зверталися, зокрема спортивних, чи мож, можуть вони бути зацікавлені у відновленні української інфраструктури? Знаєте, ми почали направлення з різними... с разными, скажем так, организациями, мы привлекли э, аудиторские компании, которые нам соста будут составлять, и уже на сегодняшний день у них есть предложение, как э, совместить спорт и бизнес, чтобы это было выгодно стране, чтобы люди могли и оздоравливаться, и э, компании, которые будут руководить, там, управлять спортом, э, тоже им, э, имели свою выгоду. Поэтому, конечно же, э, это мы все делали для привлечения инвесторов из-за границы. Да, я смотрю на сегодняшний день я прекрасно понимаю ситуацию в стране, я смотрю, что деньги можно привлечь с Запада. Это Европа, это Америка. И вот сегодня у нас там есть плани планируются встречи, уже делали мы встречи с американским посольством, и другие будем делать встречи, чтобы привлекать инвестиции э, из-за границы да, и показывать примеры э, стартовых таких пилотных проектов, как это можно делать. Норма про відміну занять физическую культуру у высших начальных закладах, она на сегодня принята, что э, они стают факультативными? это есть такая инициатива и сегодня тоже очень возмущено все э, спортивное сообщество этим потому что ну мы сначала убрали такая инициатива и чем ее аргументуют? Э, министр, министр образования это как в общем то была его инициатива и м, аргументирует он это тем что есть ряд предметов которые э, государство не имеет права обязывать преподавать там вузы. Вот. И они решили, что вот один из предметов, Физичная который можно да, не, не обязан, да, это физическая, физическая культура и спорт, вот. тем более, что там нужна э, материально-техническая база, ее нужно как-то содержать, это дополнительные расходы и все остальное прочее. Вот. Поэтому поэтому сегодня тоже мы обговаривали этот вопрос на экспертном совете. Да, будем делать, конечно же, депутатские запросы. И э, я там, предложил создать такую инициативную группу: там, Министерство образования, физической культуры, парламент, вот, молодежи и спорта точнее представителей парламента, чтобы все-таки оставить предмет физической культуры и спорт в, образов... в обязательном порядке в вузах. Потому что мы убрали сейчас со школ, это все это на уровне там, зарядки для пальцев идет. Сейчас убираем с вузов. То есть мы просто, знаете, заблаговременно растим нацию, которая будет, можно сказать, вот с такой головой вот с таким телом. То есть мы хотим, чтобы у нас была образованная, умная, здоровая нация. На самом деле мы делаем все совершенно противоположное. А який мотив таких рішень? Це економія чи це зайві проблеми? Чому так? Такие тенденции. Да. Ну, придумать можно оправдания разные, да, действительно, что э, нету средств содержать там те же стадионы, там э, нету средств содержать материально там техническую базу, которая потреб... нужна для этого, вот. и ну и разные другие, то есть вот спортсмены, ой, вернее, не спортсмены, ученики э, вузов э, очень сильно может там недовольны, знаете, там э, вот у них состояние здоровья не позволяет. Так, конечно, проще всего это заменить, запретить и убрать, чем придумать э, выходы из этого положения. Вот. На сьогоднішній день я це розсматриваю трохи як, знаєте, баба з возу легше, можна так сказати. Ми це краще все уберем, чем ніж придумаємо, э, як це все вирішити. На завершення нашої розмови таке питання до вас особисте. Ну, для вас спорт це по суті усе життя. От що на початку стало вашим головним мотивом? От, можливо, хтось з наших глядачів це зможе стати аргументом для того, щоб приділити цьому також своє життя чи більше увагу? Здоров'я. Прежде всего это здоровье. Я пример, знаете, парня, который вот из такого маленького худенького мальчика, болезненного мальчика, вырос спортсменом, спортсменом, который добился успеха, не имея особых достижений каких-то или там приоритетов перед другими, были выше, сильнее меня, ему намного способнее. Но я поставил перед собой цель, э, очень много трудился, я скажу честно, действительно пришлось очень многого себя лишить, и я добился успеха. Но прежде всего для того, чтобы просто улучшить свое здоровье. Я начинал в группе здоровья, как и все, как сотни тысяч в Советском Союзе. Я вам дякую за эту размову. и учивается, еще и у парламенте вы также нашли свою нишу и занимаетесь тем, чем, в чем разбираетесь наикраще. Я к этому стремился. Да. Успехи вам. Спасибо. зачем напоминаю, что гостем студії був народний депутат України, голова підкомітету з питань фізичної культури та спорту Денис Силантьев. Залишайтеся на парламентському і далі.